Пока что працює трансляція. Зараз я эту трансляцию, будем с вами починать. Так. Ну что, давайте с вами починать. Ага, дякую велике. Так, это так само забираю. Службу. Я, щиро кажучи, я думаю, що ніхто не прийде, тому що вчора у нас був повний храм народу. Але все ж таки ви прийшли, тому вам дякую велике за те, що ви є. І давайте молитися. Амінь. Так, а Миколай там уже готовий? Нам потрібен Миколай, без його ми не можемо почати. Доброславенного владарства, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заўсёды на веки веков. У миры Господу помолимся. Господи, помилуй. За мир из вышини избавления душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. За мир во всем свете трывалость святых Божий Церкви, изъеднание усіх Господу помолимся. Господи, помилуй. За святый храм гэты, за тых, хто з верою пашанай страхом Божим уваходить у яго, Господу помолимся. Господи, помилуй. За набожных христиан Господу помолимся. Господи, помилуй. За великого Господара нашего, найсвятейшего Всесвятного Патриарха Варфоломея, за супольность нашу, за шановных просвитеров у Христе диаконства, за увесь клир и народ Господу помолимся. Господи, помилуй. За город гэты, за Литву и нашу Беларусь, за все города и краины, за тых, кто с верою живут у их, Господу помолимся. Господи, помилуй. Так само за Украину Господу помолимся. Господи, помилуй. За сприяльное надворье, за богатый урожай земных плодов и за часы мирные Господу помолимся. Господи, помилуй. За тых, хто подорожничає по морі, землі і повітрі, хто хвореє, покутує, хто у зневоленні за їх збавлення, Господу помолимся. Господи, помилуй. Каб позбавиться нам от усякого гора, покут недолі і неостачі, Господу помолимся. Господи, помилуй. Оборони, збав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоєю. Господи, помилуй. Усей святую, беззаханную, найдобрословеннейшую владарку нашу, Богородицу, вечно Деву Марию, за усіми святими помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу отдамо. Господи Боже наш, Твоя улада недосяжная, слава неспостижная, милость невымерная, человеколюбство невымовное. Ту ладару по милосердности Твоей споглянь на нас и на святый храм гэты, и створи з нами, и тими, кто разом з нами молится, богатую свою милость и спогаду. Бо належит Тебе всякая слава, пошана и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заўсёды на веки веков.
спасся, уратуй нас. Скажите Господу, какие чудовные творы Твои, деля величия могутности Твоей, лежать перед Тобою вороги Твои, молитвами Богородицы спасся, уратуй нас. Святя Бога Тебе и пеенами, хай славить вместе имя Твое Всевышний, молитвами Богородицы спасся, уратуй нас. Придите и дайте нам житие Божие, юну ученицу десят сынов людских, молитвами Богородицы спасся, уратуй нас. Я кликал Его устами моими, и взвеличил Его языком моим, молитвами Богородицы спасся, уратуй нас. И Бог выслушал меня, и Он почул голос моей молитвы, молитвами Богородицы спасся, уратуй нас. Знову і знову міри Господу помолимся. Господи, помилуй. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Усей святую, беззаханную, найдобрословеннейшую Володарку нашу, Богородицу, Вечно Деву Марию, с усеми святыми помянувши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Господи Боже наш, збав народ свой, добрословил дел свой, полноту церкви свою заховая, святи кто любит красу дома Твоего, прослав же их боскую свою силу, и не покинь нас, яке сподяемся на Тебе. Бо Твоя улада Твоя есть володарство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды на веки веков. Аминь. Боже, будь наставен на нас и благослови нас, просветли нас, взяни плану Твоего и помилуй нас. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие вернем Тебе. Аллилуйя. Как мы могли познать на земле шлях Твой, сирот людей избавление Твое. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие вернем Тебе. Аллилуйя. Хай славят Тебе, Боже, во все народы, хай славят Тебе все люди. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие вернем Тебе. Аллилуйя. Земля домовлен свой, Бог наш благословил нас. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие вернем Тебе. Аллилуйя. Благослови нас, Боже, и хай кричать перед Тобою все концы земли. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, якие вернем Тебе. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Одинородный Сыне и Слово Бога, Ты несмертный. Деля наше избавление захотел принять его от Святой Богородицы и завсёды Девы Марии. И не зазнавший смены ставший человеком, Ты был крыжован на кресте божественной, снищивший смерть, будучи одним Святой Троицы, кровным славою Отцу и Святому Духу збав нас. Знову і знову міри Господу помолимся. Господи, помилуй. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Уси святую, беззаганную, найдобрословеннейшую Володарку нашу, Богородицу, Вечно Деву Марию, с усими святыми помянувши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Ты дал нам гэтые супольные и згодные молитвы и пообяцал выконать, коли двое ці трое молятся у згоде дзеля імя Твоего. Ты теперь выконай просьбы слуг Твоих, якія на карысць ім. У гэтым веку кіруючы нас да спазнання Твоей істины, а ў будучым даючы жыццё вечнае.
Ты добрый, человеколюбный Бог, и Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды на веки веков. Придите, будем радостно славить Господа, будем верить Богу Избавителю нашему, Сыне Божий, что вас размёртвых, уратуй на сеги объявим Аллилуйя. Станем с утяжностью перед обличием Ягоды, уместно прославим Его, Сыне Божий, что вас размёртвых, уратуй на сеги объявим Аллилуйя. Господь Бог великий, и владар могутный над устой землей, Сыне Божий, что вас размёртвых, уратуй на сеги объявим Аллилуйя. Благодару, Господи Боже наш, який заснаваў на нябесных чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Твою добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьте роўна. Боже святы, Ты між святых спачуваеш, Тебе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў з нябыту ў быццё, Ты стварыў чалавека на вобраз свой, падабенства сваё і ўсімі сваімі дамі яго здобіў. Тым, хто проці, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас упакораны Тваіх слуг зрабіў годнымі у гадзіну гэтую стаяць перад славай святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне ўсхвалення. Саму ладару прыймі ад нас грэшных вуснуў трасяты спеў. Наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну свядомую, що несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага. Малітвамі Святой Богородицы ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Боже наш, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Святы Божество, милостивый смертный, помилуй нас. Святы Божество, милостивый смертный, помилуй нас. Святы Божество, милостивый смертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и во всем на веки веков. Святый смертный, помилуй нас. Святы Божество, милостивый смертный, помилуй нас. Аминь.
Будем уважливыми, миру сим, и духу твоему. премудрость. Погибем же твердый, якие величные справы Твои, Господи, усё мудро уладковал Ты. Якие величные справы Твои, Господи, усё мудро уладковал Ты. Доброслови душа моя Господа, Господи, Боже мой, Ты надзвичай величный. Якие величные справы Твои, Господи, усё мудро уладковал Ты. Якие величные справы Твои, Господи, усё мудро уладковал Ты. Премудрость. Захватов послание святого апостола Павла читание. Будем уважливыми. Браты, доведавшися, что человек, отрымливая оправдание, не по воле справ закону, а только прозрел в Иисуса Христа, и мы уверовали у Христа Иисуса, как быть оправданными верою в Христа, а не справами закону, бо справами закону не будь оправдана ніякая плоть. Коли шукаючи оправдание у Христе, мы и сами оказались грешниками, то не вжо Христос слуга граху, ні в яким разе. Бо коли я знов будую тое, що розбурив, тоді сам себе роблю злочинцем. Я ж пред закон помер для закону, как жить для Бога, я распятый с Христом, и уже не я живу, а живил по мне Христос. А что теперь живу в плоти, то живу верою в Сына Божого, який возлюбив мене и отдал себе за мене. Мир тебе. И духу твоему. Премудрость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возрыхтуйся и дел перед первомоздателя правды, набожности и справедливости. Аллилуйя, Ты полюбил справедливость и возненавидел беззаконие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Запали в сердцах наших человеколюбную ладару незгасальность то Твоего богопознания и вочи розума нашего открыть до разумения Твоего евангельского добровестия. Уклади у нас так само страх, до Твоих заповедей окопнулся, пожады плоти растоптавши, духовное житье проводили, так само имкнулися до усяго и робили все, что Тебе досподобы. Бо Ты святыня души у тела у наших, Христе Боже, и Тебе славу узносим с беспощадным Твоим Отцом, усе святым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и заусёды, и на веки веков. Аминь. Мудрость, станьте ровно, выслухаемся то Евангелие, миру сим. Поводле Луки святого Евангелия читание. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Будем уважливыми. Сказал Господь притчу гэтую. Один человек был богатый и опранался у Парфиру и Весон, и каждый день роскошно банкетовал. И был один убогий имем Лазар, який лежал перед воротами его, покрытый язвами, и хотел насытиться крошками, что падали со стола богача, а яшчэ и собаки приходячи лизали язвы его. И сталося, что помер убогий и отнесены был анёлами на лона Авраамова, помер богатый и поховали его, и у пекле, будучи у муках, узнял вочи свои и убачив здалек Авраама и Лазара на лоне его, и ускликнувши сказал: «Ойче Аврааме, змилуйся надо мною». И пошли Лазара, как он обмакнул конец пальца своего у воду и остудил язык мой, бо я покутую у полами гэтым. Авраам же сказал: «Дитя, успомни, что ты отрымал доброе свое у житті твоим, а Лазар гэтак же лихое. Теперь же ён тут сутяшаецца, а ты покутуешь, и звыш усяго гэтага паміж нами и вами прорва великая установлена, каб тыя, хто хочуць перайсці адсюль да вас, не маглі, і каб адтуль да нас не пераходзілі». Тады сказаў ён: «Прашу тебе, ойча, пашлі яго у дом бацькі майго,
Бо у мяне 5 братоў, няхай Лазар засведчыць ім, каб яны не прыйшлі ў гэтае месца мучэння. Адказвае яму Авраам: яны маюць Маісея і прарокаў, няхай слухаюць іх. А той адказаў: не, ойча Аврааме, але калі хто з мёртвых прыйдзе да іх, пакаюцца. Авраам жа адказаў яму: калі Маісея і прарокаў не слухаюць, то калі б хто з мёртвых уваскрэс, не павераць. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ужо мільярд раз, я думаю, што вы все гэта ведаеце, што галоўнае, што трэба мець, каб увайсці ў нябеснае владарства, гэта трэба мець любоў. Любоў да тых, хто вакол нас, да бліжніх, любоў да сябе самога, і любоў да Бога. І вось той чалавек, які мае любоў, ён войдзе ў владарства нябеснае. І любоў — гэта галоўнае багацце хрысціяніна. Вось пра гэта мы ўжо шмат раз размаўлялі і казалі, і вы самі чулі, і вы самі ўсё ведаеце, і гэта такая вось рэч, пра якую ведаюць усе людзі. Але ж вось якое пытанне. Калі любоў — гэта багацце, то які інструмент існуе для таго, вось каб гэтае багацце збіраць? І мне падаецца, што сённяшняя прытча вось пра багатага і пра Лазара, яна вось менавіта пра гэты самы інструмент. Інструмент гэты вельмі просты. Ён у тым, каб заўважаць у людзей, якія навокал нас, менавіта людзей, а не проста праходзіць праз іх. Таму што, як мне падаецца, сённяшняя прытча, так, яна пра багацце, але не толькі пра багацце. Мне падаецца, што ў большай ступені яна пра межы. Таму што вось у нас, у чалавечай прыродзе нашай, ёсць вось такая фішка, што мы будуем сябе, будуем вось свой свет, будуем сваё асяроддзе, і нам цяжка, і мы не ўмеем вось выходзіць за межы гэтага свету. І мы будуем свой утульны вось такі мір, у які нам вельмі утульна жывецца, і нам страшна выходзіць за яго межы. Мы не ўмеем выходзіць за яго межы. І нам падаецца, што тыя людзі, якія жывуць па-за межамі вось нашага свету, іх быццам не існуе. Гэта людзі, яны ператвараюцца проста ў функцыі. Вось, напрыклад, я прыходжу там у храму, вось бачу, не ведаю, каго я бачу, вось працаўнікоў гэтай крамы. Для мяне гэта проста функцыі, а не людзі з іх патрэбамі, з іх пачуццямі, з іх праблемамі, з іх радасцямі і з іх усім вось гэтым чалавечым. І гэта пытанне не багацця майго, а проста вось так мы працуем. І пэўна, вось калі я так адношуся да тых людзей, хто вакол мяне, я ўпускаю вельмі шмат магчымасцяў здабыць любоў. Я прапускаю вельмі шмат магчымасцяў навучыцца любві. І сённяшняя прытча, яна пра межы, якія мы будуем. Вось як багаты чалавек пабудаваў межы, каб немагчыма было перайсці, вось такім жа самым чынам і мы робім. І таму мне падаецца, што сённяшняя прытча, яна заклікае нас і вас, і ўвогуле ўсіх людзей не будаваць гэтыя межы і бачыць у іншых таксама людзей. І вось давайте сёння гэта зробім як маленькае практыкаванне. Вось сёння куды-небудзь пойдзем, дзе вось нас звычайна не бывае, і пабачым у іншых людзей, і што-небудзь вось чалавечае для іх зробім. І такім чынам здабудзем любоў. І гэта будзе сапраўднае хрысціянства. А другая вось мысль мая, якая вось у мяне ўзнікла, калі я чытаў гэту прытчу, я зразумеў, як звалі бацьку багатага чалавека. Яго звалі Авраам, таму што Авраам да яго звяртаецца дзіця. І гэта значыць, што багаты ён Авраамавіч сапраўдны. Вось, калі проста цікавы факт сённяшняга Евангелія. Все, амінь. Давайте молиться далей. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам: Господи, всеуладный Боже, Отцов наших, молимся Тебе, выслухай, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Так само молимся за усіх набожных християн. Так само молимся за великого Господара нашего, найсвятейшего всесветных
патриарха Варфоломея, за супольность нашу, за просвитеру, диаконов, монахов, монахинь, и за усих у Христе братов и сестер наших. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Так само молимся за милость, житё, мир, здоровье, збавление Божие, наведание, пробачение, отпущение грехов, людей Твоих. Господи, усіх християн, які живуть і приїхали у гэтых город і гэты приход, які радяться і пякуться гэтай церквой, засудженцев і дітей їх. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Так само молимся Тебе, Господу Богу нашему, почуй голос моления нашего и молитву, и помилуй людей Твоих, хворую Татьяну, Ивана, Павла, Максима, Михаила, Антонину, Андрея, Галину, Евгению, Василия, Алену, Валентину, Наталью, Александра, Ольгу, Людмилу, Лидию, Максима, Владимира, Татьяну, Павла, Любовь, Веру, Сергея, Марию, Луку, Саву, Людмилу, Наталью, Анну, Елену, Марию, Антона, Ольгу, Евгения, Викторию, Станислава, Михаила, митрополита, не то я, Татьяну, Олега, Максима, Ирину, Константина, Виолетту, Владимира, Надею, Александра, Андрея, Евгена, Ольгу, Юрия, Дарью, Марину, Вячеслава, Полину, Алексея, Наталью, Татьяну, Ирину, Константина, Федора, Яна, Галину, Ксению, Александра, Ивана, Михаила, Дениса. Ласкою, щодростями Твоими задоволю все просьбы их, и пробач им усе провины, вольные и межвольные, нехай добро будут приняты молитвы и милостины их перед престолом владарства Твоего, и оборони их от ворогов башных и небашных, от усялякой напасти беды и гора, и хвороб сбав их, и подай им здоровье долголетие, скажем усе, Господи, выслухай и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Так само молимся за усіх несправедливо зневоленных братов и сестер наших, и за их вызволение. Скажем усе, Господи, выслухай и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Яшчэ молимся за усіх, хто вимушено покинув свої доми і радіму, і обдарування усього потребного для життя, об хутчэйшым вяртанні додому скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Так само молимся за Україну, її народ, за усіх, хто праз війну стратив родних, здоровье, домы, свой штодзённы хлеб, каб Господь сам оборонил их, сутешил, оцелил, забеспечил усход усім необходным для життя, скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. За дарование перемоги народу Украины, за скончение войны, за дарование свободы белорусскому народу и за покаяние усіх, хто чинить гвалт, пригнет и беззаконие, скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Так само молимся за ахвярадаўцаў, дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Тебя вялікай багатай міласці. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Так само молимся за хворых Валентину і Татьяну, за Марину, Александру, Валерия, Михаила, Александра, Катерину, Оксану, Игора, за Анастасию, Елизавету, Любову, Наталью, Валентину, Владимира, Ганну. Оборони гэтых лет ворогов башных и небашных, Господи, от усялякой напасти беды и гора, и подай им здоровье и долголетие, Господи, выслухай нас и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Боже наш, прими щирые молитвы слух Твоих и змилуйся над нами по воды величи Твоей милосердности. Пошли доброта Твоя на нас и на всех людей Твоих, які чекають от Тебе багаття Твоего смилования. Бо Ты милостивый, человеколюбный Бог, и Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусёды на веки веков. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Яшчэ молимся за упокоение душ спашилых детей Божьих,
Леонида, Антона, Ивана, Марты, Ульяны, Александра, Алены, Улюты, Родиона, митрополита Антония, маленького Вячеслава, Василя, Любови Марии, Вячеслава Маргариты, Артура, Георгия Михася, Алексея Катерины, Петра Натальи, Ганны Федора, Игната Натальи, Марии, Вольги, Владимира Петра, Аурыки Раисы, Галины, Александра, Вольги, Раисы, Михаила, Валентины Кирилла, Веры, Федора, Вольги, Михаила, Веры, Николая, Валентины, Павла, Полины, Нестора, Прасковьи, Александра, Тамары, Валентина, Анатолия, Бориса, Алексея, новоспадшилой Алены, Федора, Галины, Петра, Алены, Александра, Паулины, Антония, Владимира, Василия, Александра, Вольги, Дениса, Марии, Натальи, Сергея, Александра, Ганны, и за выбачение им всякие провины вольные и межвольные. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за спадчин усіх воїнів, які обороняють Україну, і за вибачення їм всякі провини вольні і міжвольні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Каб Господь Бог уселив их души туди, де праведне спочивуть. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, владарства небесного, отпущения грехов их, у Христа несмертного владара и Бога нашего просим. Подай, Господи, Господи, помилуй. Боже Духов, всякие плоти ты смерть перемог, и дьявола покорил, и житие свету Твоему дал. Сам, Господи, упокой душу спочилых детей Твоих, усіх, кого мы тут вспоминаем, у места светлому, у места квитнеючему, у места спокойным, откуда утекли покуты, журба и стагнание, всякое сограждане ими словом, або учинком, або думкою, як добрий чоловіколюбний Бог пробач. Бо нема чоловіка, який б жив і не согрешив. Бо ти один тільки без греху, правда твоя правда навеки, і слово твоє істина. Бо ты у воскресении житию покоение спочилых детей твоих, Христе Боже наше Тебе славу узносим, с беспощадным Твоим Отцом и просвятым и добрым животворчим Твоим Духом, теперь и заусёды на веки веков. Знову и знову мир и Господу помолимся. Как позбавиться нам от всякого гора гневу и не оставших, Господу помолимся. Оборони, избаву, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Каб мы под уладою Твоею завжди хаване Тебе славу узносили, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды на веки веков. Третий, Господи, Боже наш, Владыка, сильный и великий, ненавистный, христиан, Господи, Господи, старается, обещаешь, кто Христы, святый, все вас, большое, что мы любим, и доброе, всех, кто Господи, верный, христиан, его Господи, Твою честь, мою душу, сердце, слово, все время, да принеси вас Твоего Духа, попрекай, не Господи, старце, стать перстом, всем перстом, Ты, верником, принеси веру Твоя, святое, всячество дело, божественный кров, да Тебе прохожих, все люди, голову, молюсь, Ты, не что мы с Тобой, не отлучи меня, где Ты, конечно, его на слух Ты угодным. Принес Тебе же дары, бо Ти існуєш добре, но істих веру приносить, хто приймає, як в Христі Боже наш Тобі славу зносить нас, Ти святим Тим, Святим добре, що Тим Духом, і перезавсёди, і на віки веков. Амінь.
Мы херувим в образ темнейшего появляющего животоршей троицы, песню ставишь, кладем же зараз всяких житевых хлопот, как мансар Руси, принять кого не что спораженерская варта. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы херувим в образ темнейшего появляющего животоршей троицы, песню ставишь, кладем же зараз всяких житевых хлопот, как мансар Руси, принять кого не что спораженерская варта. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы херувим в образ темнейшего являющего животоршей троицы, песню ставишь, кладем же зараз всяких житевых хлопот, как мансар Руси, принять кого не что спораженерская варта. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пробачьте меня, отцы, браты и сестры, помолитесь за меня. Аминь. Великого Господара нашего, найсвятейшего всесвятого патриарха Варфоломея, нехай вспомнит Господь Бог о владарстве своим, завжди заусюди на веки веков. Аминь. Веребных митрополитов, архиепископов, епископов, всех святоров, монахов, монахинь, и нехай вспомнит Господь Бог о владарстве своим, завжди теперь заусюди на веки веков. Аминь. Вас и всех христиан, нехай вспомнит Господь Бог о владарстве своим, завжди теперь. Аминь. Просто стравить загнать, то есть не успеешь, что что попал просто на могиле поклал. Могиле тему пекаешь душу, як Бог воюет с разбойником, на посаде разом, Святым Духом ты Христе все наполняешь непроказно. Жить дай за рай, прохожаешься, правда, за всяких форм царских стоит, что он Христе, но преклонится нашего спасения. Царь Господи, добро, спласку, силу, и Иерусалима. Боги молитвы, молитвы, нехай будут дуются на мирные пути от хера правды. Нашим исполнителям благоприятных лицо. Аминь. Дополни молитву нашу Господу. За ускладные почестные дары Господу помолимся. За святый храм гэты, за тых, хто з верою пашаны і страхом Божим уваходить у яго, Господу помолимся. Каб позбавиться нам от усякого гора, гневу и нестачи, Господу помолимся. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Каб весь день был досконалым, святым, мирным и безгрешным, у Господа просим. Анёла миру, верного наставника, оховника души тела у наших, у Господа просим. Пробачение, отпущение грехов и провин наших, у Господа просим. Доброго и корыстного душам нашим и миру для свету, у Господа просим. Остатний час життя нашего у мир и покаяние провести, у Господа просим. Християнского скончения життя нашего, безбольного, непосоромленного, мирного и доброго отказу на страшном суде Христовым просим. Усе святую, беззаганную, наидобрословеннейшую, славную владарку нашу Богородицу, вечно Деву Марию, за всеми святыми помянувши сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдамо. Господи Боже, усевладный, один и святый, який приймаєш ахвяру хвали от тих, хто до сього серця кличуть Тебе. Прими молитвы от нас, грешных, узнеси их до святого Твоего ахвярника, дозволь нам приносить Тебе дары и ахвяры духовные за наши грехи и помылки людей. И полежи нас вартами, знайти ласку у Тебе, каб гэта наша ахвяра была приемна Тебе, и каб добрый дух ласки Твоей спочив на нас, на дарах гэтых, які приносятся, и на усіх людях Твоих. Щодрость ім'я одинародного Сына Твоего, з яким доброславен Ты, с простым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды на веки веков. Мир усім. Узлюбим один одного, ка по однодумности вызнавать.
Христос посеред нас. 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 Все. Христос посеред нас. Двери до мудрости будем уважливыми. У единого Бога и Отца всевладара, Творцу неба и земли всего башного и небашного, и у единого Господа Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Дайца народженного переду всеми веками, светло от светла Бога, истина от Бога истинного, народженного, нестворенного, одиносутного, Отцом и такого состалося, яки деля нас людей, деля нашего избавления сошел с небес, и утелеснился от Духа Святого и Девы Марии, стал человеком, был распят за нас при Понтии и Пилате, и покутовал, и был похован, и воскрес у третий день згодно с Писанием, и взошел на слушается, и знов иде у славе судить живым и мертвым, и Его владарству не будет конца. И у Духа Святого Господа Животворчего, яки одайца сыходить, якому разом зайцом и сыном поклоняемся, и якого славим, яки говорю распророков, у одиную святую повсюдную и апостольскую церкву, вызнаю одно хрещение деля отпущения грехов, чакаю воскресения мертвых и життя будучого веку. Аминь. Станьмо добро, станьмо со страхом, будем уважливыми, как святое приношение у мира принести. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и супольность Святого Духа будет с усими вами. Узвысим сердце. Подякуем Господу. Годно и справедливо Тебе певать, Тебе доброславлять, Тебе хвалить, Тебе дяковать, Тебе поклоняться на всяком месте владарства Твоего. Бо Ты Бог невимовний, неспознавальний, небачний, неспостижний, вечно истинный и заужди той самый. Ты, единородный Твой Сын и Дух Твой Святый. Ты привел нас в небыту убыттё, и упавших Ты знов узнял, и неоступно здійсняв усё, покуль нас на небо не узвёлка, подарвать будучее Твое владарство. За все это дякуем Тебе, единородному Твоему Сыну и Духу Твоему Святому, за все вядомые, невядомые, явные и неявные добродействия, які для нас здійснилися. Дякуем Тебе за супольное служение гэтое, якое Ты от рук наших принять полечу угодным,
Хотя оточают тебя множество арханелов, безліч анёлов, херувимы, серафимы, шестикрылые, шматвоки, лунаючи, криляючи, пераможную песню, спяваючи, устыкаючи, выгукваючи, ды промаўляючи. З гэтымі добрашчаснымі сіламі і мы, валадару чалавекалюбча, устыкаем і прамаўляем. Святы ўсе святы ты, адзінародны твой сын і дух твой святы. Святы ўсе святы ты, і слава твоя дзівосная. Ты светлую так узлюбіў, што сына свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І ён прыйшоў, і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, ён узяў хлеб у свае святыя, беззагадныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце за ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх проліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Памятаючы гэту збаўчую запаведь і ўсё дзеля нас здзейсненае, крыж, магілу, васкрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзення, другое слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад тваіх, табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Тебе пяваем, тебе прославляем, тебе дякуем, Господи, и молим Тебе, Боже наш. Боже, очисти меня грешного и змилуйся надо мною. Аминь. Еще приносим Тебе это духовное бескровное служение и просим Тебе и молим и умоливаем. Пошли Духа Твоего Святого на нас и на принесенные дары гэтые. И зраби гэты хлеб каштовным телом Христа Твоего. Аминь. А то, что в этом келиху каштовной кровью Христа Твоего. Аминь. Пераменивши Духом Твоим Святым. Аминь, аминь, аминь. Поклоняйся святым и почестным телу крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Каб яны были для тех, кто прочищается, на тироза с души, для выбашения грехов, для супольности со Святым Твоим Духом, для полноты владарства небесных, для отваги перед Тобою, але не на суд, ти на осуджение. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за спачылых у веры прайцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную валадарку нашу Богородицу і вечна Деву Марыю. Яна пророка подвести Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостольскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці. Дай нам, Господі, мірна гаспадары, каб і мы жылі у супакоі, лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Господі, вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсясветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэрквах, у міры, цэласці, добрай, славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй ісціны.
Успомни, Господи, город и нашу Беларусь, и Украину, и все города и краины, и тых, хто з верою живуть у їх. Успомни, Господи, тых, хто подорожнічає по морі, землі, паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні і збаўленні. Успомни, Господи, ахверадаўцаў і дабрачынцаў у святых Твоих церквах і тых, хто памятае пра убогіх, і на ўсіх нас милости Твои пошли. И дай нам едиными устами и единым сердцем славить и певать усеподчестное цудовное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды на веки веков. И нехай будут милости великого Бога, избавца нашего Иисуса Христа, з усіми вами. Усіх святых помянувши знов и знов у миры, Господу помолимся. За принесенные свяченые почестные дары Господу помолимся. Как человеколюбный Бог наш, принявший их на святый, на небесный духовный своих верник, як водар духмяности духовной, послал нам Божскую ласку и дары Святого Духа, помолимся. Одинство веры и супольности со Святым Духом, попросивши сами себя один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Тебе мы доверяем усе наше житье и надею владару человеколюбный, и просим, и молим, и умоливаем. Полечи нас вартами, причаститься над небесно Твоих страшных таемствах, этой святой духовной трапезы, чистым словом, для выбачения провинов, для супольности с Духом Святым, для успадкования владарства небесного, для отваги перед Тобою, не на суд, не на суджение. И полечи нас вартами владару, за двагою, без осуждения, смелиться закликать Тебе, небесного Бога Отца, и промовлять. Бо Твое есть владарство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды на веки веков. Мир усім. Головы наши перед Господом схилим. Дякуем Тебе, небашному владару, что свою невымерную силу Ты усё створил и у багаті милости свою привел усё з небыту у быттё. Зерни, Господи, з небес на тых, хто схилили головы свои перед Тобою, бо яны схилили их не перед плотью и кровью, але перед Тобою величным Богом. Дык вось владару принесены тут дары усім поровну раздай, кожному поводле потребы, будь с подорожниками по морі, землі і у повітрі, а здорові хворих, лекару душ і тілу. Ласковою і щодростями і человеколюбством одинародного Сына Твоего, з яким доброставлены Ты, за всесвятым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и заусёды на веки веков. Зерни, Господи Иисусе Христе Боже наш, з вышыні святого житла Своего и с посады славы владарства Твоего и прийди освятить нас. Ты, який сядишь зайцом на вышынях и знамя небашно тут присутничаешь, и зроби нас вартами, каб Ты свою ладную рукою дал нам свое все чистое тело и подшестную кровь, а праз нас усім людям. Боже, очисти меня грешного и змилуйся надо мною. Аминь. Увага, святое святым. Делится и раздається ягня Боже, делится, але не разделяется, завжди єсться, але ніколи не з'їдається, а тих, хто причащається, освячає. Ісус Христос перемагає. Наповнення Духа Святого. Амінь. Да простоїть теплання святих Твоїх завжди, тепер і завсюди, і на віки веков. Амінь. Личится, что евангельский текст важнее, чем листы апостола Павла, апостола Якуба, Яна, Петра. И им отводится у нашем побытовом читании другостное место. И так склалось и ход церкви, что есть апостольское читание,
але ж Евангелие важней. Але ёсць моманты у жыцці царквы, калі апостольскае чытанне становіцца самым важным, самым галоўным. І вось мы сёння чытаем кавалак ліста да галатаў. Гэта самы важны ліст апостола Паўла. Яму вельмі балела той стан, у якім апынуўся уся галаційская вобласць. Гэта людзі, якія сустрэлі Хрыста, і пры гэтым якія паддаліся на спакусу вярнуцца да рэлігійнага ладу жыцця. Жыць па рэлігіі, выконваць правілы, законы і заслугоўваць сваё збаўленне. Пры тым, што яны добра ведалі і чулі гэта і ад самого апостола Паўла, што гэта проста немагчыма. І той урывак, які мы чытаем, напэўна, па нашай звычцы ўжо складана ўспрымаць на слых, таму можна будзе яшчэ раз яго вачыма прабегчы і звярнуць увагу, што для Паўла, што ён азначае, што важнае і самае значнае ў існаванні і жыцці нашым гэта вера. Вера, праз якую толькі і толькі можна атрымаць збаўленне. Законам ніхто і ніколі гэтага не зрабіў. І апостол Павел прыводзіць толькі адзін маленькі прыклад, які нас усіх мусіць уразіць, але чамусьці мы яго прапускаем. Прыйшоў Христос, чалавек, пражыў, выканаў весь закон, весь, і загінуў на крыжы як самы вялікі злачынца. І прычым гэта законам абгрунтавана. Гэта не тое, каб хтосьці злодзей, яны там хацелі яму нашкодзіць, гэта было абгрунтавана законам. І вось гэта яскравы доказ, што выконваць правілы, выконваць законы толькі дзеля таго, каб атрымаць збаўленне, апраўданне у вачах Божых, каб прыняць прымірэнне з Богам, проста немагчыма. Правілы і традыцыі існуюць толькі для таго, каб быць інструментам нашай веры. Амінь. Я дадам да слова Еўгена, што ў сённяшняй прытчы пра багатага Лазара таксама багаты не парушыў ніякіх законаў, усё выканаў як трэба. А вось да. Веру, Господи, вызнаю, што ты сапраўды Христос, Сын Бога жывога, што ты прыйшоў у свет грэшны збавіць, які першы я. Яшчэ веру, што гэта ўсё чыста цела твоё і гэта пачэсна кроў твая, таму малюся табе, памілуй мяне, прабач мне правіны мае вольныя і міжвольныя, у словах, у справах, свядомыя, несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціць уся чыста тваіх таемстваў дзеля адпушчэння грахоў, дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вячэры твою таемнай, Сыне Божы, сёння ўдзельнічаць мне дазволь, бо ворагам тваім я не выдам тайны, не дам табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю цябе. Успомни меня, Господи, в владарстве Твоим. Нехай не на суд и не на осуждение будем мне причастие святых Твоих таимств, Господи, а на царение души и тела. Аминь. Так, а кто мне допоможет с платом потримать его? А ты будешь с этой стороны стать. Угу. Так, дякую. Со страхом Божиим и любовью приступите. Так. І тобі зараз маленько. Тіло Христове. Цього дата. Тіло і кров Христова. Угу. Так. Тіло і кров Христове. Все, проходите. Так, подыходите. Тело и кровь Христовы. Все, проходите. Продолжайте, пожалуйста, тело, крови, Господа Бога, избавиться нашего Иисуса Христа. Аминь. Тело и кровь Христовы. Так, Євген, ну допоможите, будь ласка. Угу. Євген, прошу, святых, пожалуйста. Господа Бога, избавиться нашего Иисуса Христа.
и кровь Христова. Кушайте, все, проходите. Тело и кровь Христова. Кушайте, все, проходите. Татьяна, прошедшая, так пожалуйста, тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Кушайте, все, проходите. Пожалуйста, прошедшая, все, проходите. Денис, прошедший, пожалуйста, тело крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Жак, прошедший, пожалуйста. Тіло і кров Христовий. Зараз завернуть і туди на подоконник. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Одной Господи, принеси, кого мы тут поминали кровью Твою почестную, молитвами святых Твоих. Аминь. Збав людей Твоих и доброслови спадщину Твою. Мы бачили правдивое світло, прийняли Духа Небесного, значение правдивую, поклоняемся нераздельной Троице, Бога на нас Богила. Добрословенный Бог наш, завжди тепер і завсёди на веки веков. Хай наши уста будут полные хвалы Твоей, Господи, обновляет славу Твою, Бог изградил нас достойными быть чудесниками. Святых Твоих воских и смиротных и животворчих тайнов, заховай нас у Твоей святости, к одному везде научаться Твоей справедливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Станьте ровно, принявши боски, усе чистое, несмиротное, небесное, животворчее, страшное Христово таинство, належно подякуем Господу. Господи, помилуй. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Попроси уши, каб день ты был досконалым, святым, мирным и безгрешным, сами себе один одного, и все життя наше Христу Богу отдамо. Дякуем Тебе, человеколюбный владару, добродею души тела у наших, что Ты сегодня зробил нас вартами быть удельниками Твоих небесных и несмиротных таемствов. Выпростай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Твоим, заховай наше життя, керуй нашими кроками, по молитвах и заступництве Всеславной Богородицы, Вечно Девы Марии и усіх святых. Бо Ти, свячення наше, і Тобі славу узносим, а Сину і Святому Духу, тепер і завсёди на веки веков. С миром выйдем. Господу помолимся. Господи, помилуй. Ты добрословляешь тых, кто добрословляет Тебя, Господи, и освячаешь тых, кто сподяется на Тебе. Збав народ свой, добрословил дел свой, Церкви свою заховай, святі тих, хто любить красу дома Твоего, прослав і за гэта Божу Твою кинь нас, які спадзяёмся на Тебе. Мир свету Твоему дай, церквам Твоим, святарам и усім людям Твоим. Бо всякий добрый и досконалый дар дається звыш и заходить от Тебе и Це святилов, и Тебе славу, подякую, поклонение узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков.
ласкою чоловіколюбством, завжди тепер і завсюди на віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава і Твоє Сину, і Святому Духу, Тебе і завсюди, і на віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскреслый из мертвых Христос, истинный Бог наш, заступництвом всечистой Своей Матери, с славных всех хвальных апостолов, святого отца нашего Яна Златоустого, архиепископа Константинопольского, святого Левонтия Виленского, святых праведных богойцов Якимы и Ганны, и всех святых, нехай помилуй избавить нас, бо он добрый и человеколюбный. Аминь. Дякую вам, прийшли. Особливо дякую Жанні, що вона не просто прийшла, я ще сьогодні клопотілася про наш стол. Клопотілися? Да? Ви ж клопотілися, да? А, да. І наша Настя, яка клопотілася про стол. Тому що з Лянавською я про це не веду. Сьогодні не було це Георгія, матушки Зої. Да. І ось да, наш стол вирятували Жанна з Настею. Тому їм дякую велике. Ось, на наступному тижні, наскільки я розумію, у нас не буде ніяких служб, як мінімум у білоруської громади. А ось в українській зараз треба поглядіти, що у вас там цікаве. А як буде зараз листопад по-українську? Як? А по-українську? А по-українську як буде? Листопад. Все. Жовтень. О, листопад. Так, супер, дякую. Так, ні, я так все бачу. Пам'ять. О, пам'ять свячення собору. Ну, хто навряд ви будете служити? Так. Ну, я сподіваюся, що нічого не буде. Так само. Тому, да, то як завжди, неділя, субота. І я ще нагадую, коли хто не ведає, ці забився, тут у Литві, ну і в Польщі, вогалі ось в Усходній Європі є традиція ось на дяди і на Хеллоуін на могилках запалювати пригожі свічки, лампадки, все таке. І ось самий ось це запалювальний пригожий день буде сьогодні. Тому сьогодні ввечері усі йдіть на могилки. Я розумію гэту праблему. Вось, наприклад, мне б вельмі хацелася вось мне прыйсці на могілкі да сваіх там вось прабабулі, прадзядулі, да сваёй бабулі, дзядулі, давогуле да ўсіх сваіх людзей і там запаліць вось агеньчык, таму што ну у гэтым сэнс. Але на жаль, я такой магчымасці не маю, як і ўсе вы, наколькі я разумею. Вось, але можна запаліць агеньчык, не ведаю, якім-небудзь літоўцам. Ім таксама будзе прыемна. Амінь. Можна і беларусам, і українцям. Увогуле всім можна запалювати агеньчик. Ось просто берите шмат агеньчиків і запалювайте усім, каб усім було приємно. І пригожо. Амінь. Проходьте, будь ласка. До речі, сьогодні у Вазіну буде екскурсія по Біргородецьким могилкам. А хто буде вести? Ось Марина вчора казала, я її не відео. Да, ми її ведемо. Зараз буде. А де всі збираються? Акт костюла Варфоломея буде на Росах. Ну, нейкий поход, там, я не ведаю, я веду їх, що. Ну, кому цікаво. Жанна все веде. Кому що цікаво, ось да і я. Вона вам все розповіде. Христос воскрес. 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 Так, я поки що сошов. Все, всім дякую, хто був на службі. До зустрічі, простий день. Пока.